В ночной тиши раздастся сердца стук. Звездой опустится надежды покрывало. Приснится сон, что все откроет вдруг. Наверно, время для него уже настало. То ли сон, то ли явь, пока не разобрать. Пока иллюзии проходят с нами рядом, не можем отличить, какими надо стать, чтобы легко все проходить преграды. Пришла пора, когда в тиши ночной для вещих снов уже открыты двери. Подсказки их ты для себя открой. И, различая сны, ты сам себе поверишь. Автор Тамара Знамеровская.